Приветствую вас, друзья, на моем YouTube-канале. Всем хорошего времени суток. Смотрите, сегодня наш выпуск будет посвящен сборке и доработке Mi 1 от Amodel. Ранее мы уже рассматривали эту модель из коробки, смотрели, какие литники, какое качество, какая комплектация. Сегодня же я хочу вас посвятить в то, как проходила первичная сборка, с какими трудностями я столкнулся и что, собственно, я решил дорабатывать в этой модели. Ну, перво-наперво, конечно же, мы, как и все моделисты, которые собирают авиацию, начали с сборки кабины пилотов. Вот. Сначала я собрал частично кабину пилотов, доработал ее вот этой вот деталью, которую изготовил сам. Я могу вам ее более детально показать. Почему я так поступил? Потому что то, что он давал Amodel, деталь полика интерьера, не соответствовала элементарно фотографиям и чертежам, ну, по крайней мере, тем, которые хотя бы есть в сети. На данный момент вы видите здесь доработанный полик. Вот эту вот деталь, которая является креплением кресла пилота, а также кожухом различных механизмов, пришлось немножечко сточить, уменьшить ее высоту. Здесь, поскольку мы собираем модель МУ модификации, то есть учебный, здесь мы видим, что нужно было вот эту вот ступеньку убрать в данном месте, где будет кресло второго пилота. Оно же кресло инструктора. Это у нас, соответственно, кресло обучаемого здесь установлено, здесь кресло инструктора. Вот. Но судя по тому, что этот вертолет идет с боевыми ракетами, скорее всего, это кресло оператора управляемых противотанковых ракет. Но это были все доработки. Здесь в кабине присутствовали ужасные щели при склейке, которые не шпаклевались обычной шпаклевкой. Я решил это шпаклевать двухкомпонентной шпаклевкой. Вот вы видите ее здесь. Это желтая двухкомпонентная шпаклевка. Но об этом немножечко позже. Далее я начал собирать фюзеляж. Но перед тем, как собрать фюзеляж, нужно было установить сетки в вот этих местах. С одной стороны и со второй. Спасибо большое моему другу Александру Ярошенко за то, что он мне помог в изготовлении этих сеточек с очень мелкой такой гравировкой, поскольку фирмы, которые делают дополнение к сборным моделям, как-то не удосужились сделать именно такую величину ячеек, а нужна была именно такая. Вот. Но все удалось. Вот. И вторая сложность, с которой я столкнулся, это была сложность, собственно, с тем, что стенки корпуса, стенки фюзеляжа были слишком толстыми. Их пришлось уменьшить, сточить, и только после этого на суперклее была установлена сеточка, как с этой стороны, так и с этой. Здесь же, к слову, после стачивания я обнаружил, что все-таки толщина должна быть больше. Установил из листового пластика прокладку, наклеил сеточку, собственно, что мы и можем здесь наблюдать. Вот. Далее шла склейка корпуса. Происходила она ужасно, потому что было очень много щелей. Половинки корпуса не совпадали друг с другом. Мы видим, что, собственно, присутствуют следы мобильные шпаклевки. Шпаклевка это не модельная, это самодельная шпаклевка, которую я очень люблю применять. И состоит она из суперклея и вот такого вот пигмента от АК Interactive. Это сталь, насколько я помню, темная оружейная сталь. Я добавляю ее в суперклей, перемешиваю тщательно и этим составом, собственно, шпаклюю. Она отлично с собой закрывает щели, она отлично
впоследствии шлифуется, срезается, зашлифовывается, полируется. Ее можно там резать, пилить и так далее. В общем, это идеальная шпаклевка, как я считаю, для таких задач, где надо стыки именно совместить. И она, что самое главное, не дает никогда усадок. Как некоторые модельные шпаклевки, да, в принципе, большинство шпаклевок, которые сделаны на органических растворителях. Но вы видите, какие ужасающие здесь были несостыковки по фюзеляжу. Кое-где были откровенные вмятины от недоливов или от проседания пластика при формовке. Это было сложно зашпаклевать и вывести, но мне это удалось. Здесь пришлось выводить вот эту вот деталь, поскольку она слишком сильно не совпадала. Вы видите, что ее пришлось выводить с двух сторон, да, чтобы она геометрически была хоть немножечко верна. Далее, вот здесь огромный черный кусок зашпаклеван. В этом месте одна половинка фюзеляжа была также просевшей. Там был недолив. Вот, и в итоге эта половинка была тоньше. Мне пришлось полностью заливать шпаклевкой своей, импровизированной, почти фирменной, и выводить эту часть детали заново. Потом я обнаружил при сборке вот в этих частях, здесь также, здесь наверху такие щели, что даже моя шпаклевка из циноакрилата не смогла бы справиться. Суперклей здесь не помог бы. Поэтому здесь было решено применить двухкомпонентную шпаклевку производства фирмы Tamiya. Вот, поэтому здесь была применена. Здесь были также щели, здесь также применена эта шпаклевка. Поверх этой шпаклевки, для того, чтобы проявить, все ли правильно, была нанесена жидкорастворенная тамиевская шпаклевка обычного типа. Вот, она выровняла поверхности, и можно увидеть, правильно или неправильно обработано, потому что здесь уже, как я говорил, применяется уже три типа шпаклевки. Двухкомпонентная на основе суперклея, это я уже убирал остаточные неровности. И, собственно, чтобы проявить рельеф и качество обрабатываемой поверхности, я применял жидкоразведенную тамиевскую шпаклевку. Здесь пришлось до сборки фюзеляжа вытащить вот это вот окошко с сеточкой. Сеточка была приклеена к одной половине фюзеляжа, после чего весь фюзеляж был собран в целом. Здесь также, поскольку, конечно, половинки не совпадали, пришлось шпаклевать шпаклевкой на основе цианакрилата. А здесь вот в некоторых местах и применялась двухкомпонентная шпаклевка. То же самое здесь. Пришлось применять двухкомпонентную шпаклевку фирмы Tamiya, потому что вот это вот отверстие было ужасное. Оно было неверной формы, не круглое. Поэтому я применил сюда двухкомпонентную шпаклевку, а потом просто торцом, хвостовиком сверла сформировал практически идеальное круглое отверстие. Далее, половинки здесь вот в этой части, которая прикрывает механизмы, были неравны. Одну вот эту вот половинку пришлось стачивать где-то на миллиметр по высоте. Вот на данный момент такие вот основные вещи, да. Как вы видите, здесь я добавил грузики из свинца и закрепил их на двухкомпонентную шпаклевку фирмы Tamiya. Ну и здесь вы видите также тоже огромные проплешины, которые заполнялись шпаклевкой на основе цианакрилата, и выводилась потом вся эта поверхность заново. Вот, если коротко, сейчас дела обстоят таким образом. Я не сказал бы, что это было приятное занятие, хотя это было, скажем так, поучительно. Я получил новый опыт, потому что я еще не собирал такие ужасные модели самолетов или вертолетов. Вот. Но, тем не менее, как бы
мой опыт в постройке ужасных моделей танков дает мне возможность собрать и данную модель. Собственно, почему эта сборка не войдет в видео, да, почему я начал не с нуля показывать процесс стройки, потому что, на мое личное мнение, вся эта работа является грубой, технической, все это выравнивание поверхности и не особо-то интересной на самом деле. Поэтому дальше мы будем уже двигаться вместе с вами, моими зрителями, по дальнейшей сборке. Я буду деталировать кабину, я буду дорабатывать остекление кабины. Возможно, я заменю на вакуум формованное, которое сделаю самостоятельно. Но об этом все немножечко позже.